Вот 3 важных совета по уходу за кошками и их водным балансом, которые многие не знают. Во-первых, кошке нужно примерно 1 унция воды на каждый фунт ее веса в день. Если кошка весит 10 фунтов, ей нужно минимум 10 унций воды. Это важно, ведь недостаток жидкости может навредить здоровью. Во-вторых, кошки любят пить прохладную воду из проточного источника, крана или поильника с циркулирующей водой. Так они понимают, что вода свежая и безопасная. Теплая или стоячая вода им не нравится, ведь в природе она быстро портится. В-третьих, нет никаких сложных секретов. Просто следите за тем, чтобы у вашей кошки всегда была чистая свежая вода, и она оставалась здоровой и активной.